Дай лапочку. Ну дай лапочку. Ну чего ты стесняешься? Дай лапочку. Дай лапку. Не надо стесняться. Ну давай лапочку. Ну давай мне лапочку. Вот молодец, молодец. Что? За это тебе надо что-то дать? Вкусненькое? Ну хорошо. На, на. Молодец, Мася. Дай лапочку еще. Дай лапку. Дай, не стесняйся. Ну давай лапку. Вот, молодец. Молодец. А еще дай лапку. Еще дай. Дай лапку еще раз. Ну дай лапочку. Ну дай лапочку, пожалуйста. Ну дай. Я тебе дам вкусняшечку. Дай лапочку мне. Дай лапочку мне скорее. Вот, молодец. Ну сейчас дам. На тебе вкусняшечку. Сидеть, Роза. Это лежать, Роза. Сидеть. Нет? Ты лежать хочешь? А лапу дашь? Дашь лапу-то? Дашь? Не дашь лапу? Ну давай лапочку. Давай скорее. Не дашь лапочку? Ну дай тебе вкусняшку дам настоящую. Дай лапочку. Ну давай, пожалуйста. Ну пожалуйста, ну давай. Вот ты моя молодец. Ладно, даю. Молодец, умница моя.